старых девах точно не останешься. Ой, не волнуйся, Толечка. У каждого в жизни есть счастливый шанс. И я своего точно не упущу. Угу. Знаем мы твой счастливый шанс. Небось, олигарха мечтаешь мужья-то заполучить. Ну а что? Было бы неплохо. Ну или какого-нибудь продюсера вроде Игоря Крутого. Ну, на худой конец. Ты что творишь? Спасибо. А знаешь, на Востоке говорят, что если ты человеку жизнь спас, то ты всю жизнь теперь за него в ответе. Толя, ты попал. А теперь танец короля и королевы! Танец! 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 Королева у меня уже есть. Так что спасибо. Я не знаю, что мне делать. Я же Толика из армии жду. Ждала. Я ничего не понимаю. Что мне делать? Я бы ни секунды не раздумывала. Ну где твой Толик? А где Игорь Вольский? Такой шанс раз в жизни выпадает. Не проворонь. Спасибо. Послушай, когда Толик вернется, не могла бы ты ему обо всем рассказать? Вернется твой Толик? И сам все узнает. Но не он первый, не он последний. Переживет. Ну, правда. Спасибо. Лен, ну давай быстрее, мы опаздываем. Да-да-да, бегу. С Толиком беда, Танюша. Беда? Лена ему не писала. Решил приехать сюда, выяснить. Вот. В общем, ушел в самоволку. Но это же глупо. Да я знаю. Поймали его на станции. А теперь обвиняют в дезертирстве. Антонина Семеновна, все будет хорошо. Я сама только поеду. А где Лена? Извини, она не смогла приехать. А мне сказали, что моя невеста здесь. Ждет. Я твоя невеста. Но извини, по-другому не пускали. Слушай, ты извини, что я так с тобой. Спасибо, что приехал, правда. Что вытащила меня. Что за Ленкой присматриваешь. Все-таки ты настоящий друг, Лен. Тань. Ну, круто. Угу. Он скоро приедет. А я не знаю, как вам сказать. Ну, подожди. Кто приедет? Откуда? Да Толя Самойлов из армии. Да. Так а ты здесь при чем? А он же не к тебе приезжает. Ну да, к Лене. Ну? Просто... Только не ругайся, ладно? Да нет. Дело в том, что... Я ему письма за нее писала. Понятно. Что мне теперь делать, мама? Наступит утро, ни на том, ни на этом.
за это меня не вини. Нет спасения для бедной души. На краю ты меня удержи. Не жалей ты меня украдкой. Я уже ни во что не верю, отдала себя без остатка и закрыв, к счастью, двери. Дни похожи на бесконечность, им не видно конца и края. Так мучительно эта вечность, как же быть, я не знаю, я люблю его, мама, прости. Эту боль мне по жизни нести. Понимаю, что вместе не быть, но никак мне его не забыть. Я люблю его, мама, пойми. И за это меня не вини. Нет спасения для бедной души. На краю ты меня удержи. Тань, постой. Прости меня, Тань. Я люблю тебя. Я был дурак и трус. Боялся снова обжечься. Толя. Тань. Ты не представляешь, как ты мне нужна. Я люблю тебя. И если еще не поздно, то, пожалуйста, прости меня. Поздно. Я замуж выхожу.